Tasya gyananjana shalakaya chaksurun militanyena tasmai shri gurave namaha vanchakaupatarubhyascha kripasindubhayevacha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha Namam Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namane Namaste Sarasati Devi Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschacha Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading chapter 2 of the Nectar of Devotion entitled The First Stages of Devotion. Итак, мы читаем вторую главу Нектара преданности, которая называется «Начальные стадии преданности». So it was described how devotional service is eternal, that in order to be attracted to devotional service, one must have performed some devotional service in previous life. И говорилось о том, что преданное служение, оно вечное, и чтобы заниматься преданным служением, человек должен был заниматься этим в предыдущей жизни. However, is it possible that we can come to devotional service even if we never did devotional service in our previous life? Однако, как же мы могли, можем ли мы прийти к преданному служению в этой жизни, не занимавшись тем же самым в прошлом? We will ask Adridan, what do you say? Мы вот спрашиваем Адридхаран Прабху, что вы скажете? Yes, by the mercy of pure devotee. By the mercy of a pure devotee. How does that pure devotee give his mercy? И как Адридхарана Прабху отвечает, что благодаря милости чистого преданного, и Махарадж спрашивает, how does it what? How does he give the mercy? И как чистый преданный дает эту милость? Through transcendental knowledge, through some contact with, and through some process. Через трансцендентное знание, через сам процесс. Yeah, the devotee will want to engage other people. He'll give them the chance to do some service for Krishna. И преданный хочет вовлечь других людей в этот процесс. Он хочет дать им служение Кришне. What we would call agyata sukriti, that they do some pious, they do some service for Krishna without knowing it. Это то, что мы называем агьята сукрити. Это когда человек занимается преданным служением, не подозревая об этом. They don't really understand what they're doing, but they just do something for Krishna. Они на самом деле не совсем понимают, что они делают, но они делают что-то для Кришны. So that qualifies them for devotional service. И это квалифицирует их для преданного служения. So then Prabhupada was describing about, or Rupa Goswami was describing about sadhana bhakti. И затем Рупа Госвами рассказывает о садхана бхакти. You have to begin with sadhana bhakti, devotional service and practice. So sadhana bhakti is this, it said that it's based on following the regulative principles. И мы должны начать садхана бхакти с практики, преданного служения, которая основана на регулирующих принципах. Different rules and regulations, like waking up in the morning, going to Mangal Arti, chanting Japa, hearing Srimad Bhagavatam. Различные правила и предписания, такие как просыпаться рано утром, Мангал Арти, повторение Джапы, слушание Шримад Бхагаватам. This is all sadhana bhakti. Все это sadhana bhakti.
Okay, so then we're hearing how now devotional sadhana bhakti is in two parts, that there's the regulative and the spontaneous. И мы читали о том, что садхана бхакти можно разделить на две ступени, регулируемая и спонтанная. So the spontaneous devotional service comes after the regulative practice. И спонтанное преданное служение приходит после регулируемого. It's not that one can simply take up spontaneous devotion without following the rules and regulations. Это не значит, что человек может заняться спонтанным преданным служением, не следуя правилам и предписаниям. Go ahead, Rupa Goswami. В первую очередь практики, первую ступень практики бхакти, вайди бхакти, Рупа Госвами определяет так. Вайди бхакти – это служение, совершаемое из чувства долга, когда человек служит Господу, выполняя волю своего духовного учителя или следуя указаниям священных писаний и не имеет при этом привязанности к Господу или внутреннего побуждения к любовному служению Ему. So Vaidhi Bhakti is described like that, that the one is simply acting under the order of the spiritual master. И Вайди Бхакти описывается как то, что человек действует, выполняя волю своего духовного учителя. And the orders of the spiritual master are guided by the scriptures. И приказы духовного учителя, они основаны на священных писаниях. So one will be instructed first of all what to do. Not that one just simply does it spontaneously, but one is instructed. И человеку должны быть наставления, даны наставления, а не то, что он просто действует каким-то образом спонтанно. In the beginning, we don't know what to do, so we have to be guided, we have to be told what everything. И в самом начале мы не знаем, что делать, поэтому нам нужен наставник, тот, кто будет вести нас и рассказывать обо всем. So this is the beginning of the process of devotional service. И это начало процесса преданного служения. Go ahead. Принципы Вайди Бхакти описаны также во второй песне Шримад Бхагаватам 1.5, где Шукадева Госвами дает наставление стоящему на пороге смерти Махараджа Парикшиту. Махараджа Парикшит встретил Шукадева Госвами ровно за неделю до смерти. Он не знал, что ему надлежит делать и чему посвятить оставшееся до смерти время. Вокруг него собралось много других мудрецов, но ни один из них не мог направить его на верный путь. Только Шукадева Госвами смог дать правильный этот совет. «О царь, если ты хочешь без страха встретить свою смерть, до наступления которой остается 7 дней, ибо каждого в момент смерти охватывает страх, то должен немедленно начать слушать о Боге, воспевать его имена и постоянно памятовать о нем. Тот, кто может повторять и слушать Хари Кришна и всегда помнить о Господе Кришне, несомненно избавится от страха смерти, которая может наступить в любой момент. So we're hearing about this Sukadeva Goswami instructing Maharaj Parikshit at the time of death. Maharaj Parikshit had been cursed to die in 7 days, so he has to prepare for his death. Итак, мы читаем о том, как Шукадева Госвами дает наставление стоящему на пороге смерти Махараджу Парикшиту. Махараджа был проклят, и поэтому через 7 дней проклятие должно осуществиться, его ждала смерть. So Prabhupada gives this verse from the second canto, where Sukadeva Goswami tells Maharaj Parikshit that you have to begin the process of hearing and chanting and remembering God. И здесь Шрила Прабхупада приводит цитату из второй песни Шримад Бхагаватам, где Шукадева Госвами говорит Махараджу Парикшиту, то, что ты должен помнить о Боге и слушать о Нем. So is this Vaidhi Bhakti or is this Raganuga Bhakti, which is being recommended? Является ли это Vaidhi Bhakti или Raganuga Bhakti? What do you say, Adri? Adri Dharana Prabhu, что вы скажете? It's a sadhana bhakti.
Yeah, but what kind of sadhana bhakti? Is it Vairi bhakti or Raganuga bhakti? Какого рода типа это садхана бхакти? Это вайди бхакти или рагануга бхакти? Вайди садхана бхакти. Вайди садхана бхакти. Why? Почему? Вайди садхана бхакти means following by rules and regulations with the mood of satisfied spiritual master. So what is Vaidhi Sadhana Bhakti это желание заниматься преданным служением с умонастроением удовлетворить духовного учителя. What is the particular point which is Maharaj Parikshit wants? What does he want actually? И что же на самом деле хотел Махараджа Парикшит? В чем смысл? Ultimate goal was to achieve the lotus feet of Supreme Lord through the hearing about his pastimes and qualities. Его главной целью было достичь лотосных стоп Господа через слушание о его формах и качествах. Yes, but if you look at this verse, what is Maharaj Parikshit? What is he asking for? What does he want? Если вы посмотрите на этот стих, то о чем спрашивает Махарадж Парикшит, что он хочет? Just a second, I'll open the book. Just to meet his death without any fear? Sorry. Second chapter. I did that. It says, my dear king, read the verse. О царь, если ты хочешь без страха встретить свою смерть, на наступление которой остается 7 дней, ибо каждого в момент смерти охватывает страх, то должен немедленно начать слушать о Боге, воспевать его имена и постоянно повиновать о нем. So what is the particular point, Maharaj Parikshit? What's the condition? What does he want? Why is he? Translate, please. И что же на самом деле хочет Махараджа Парикшит? О чем он спрашивает? He asked to everybody about process of hearing. So Shravana, it's a first kind of devotional service. So Maharaja Parikshit asked about beginning the regulated devotional service and thus achieve the supreme goal. А можете перевести? Да, перевожу. То есть Махараджа Парикшит просит каждого, чтобы мы начали процесс преданного служения через Шраванам, через слушание, и таким образом смогли достичь через этот процесс высшей цели. No, not exactly. What Maharaj Parikshit wants, he says, he wants to be fearless. He wants to meet his, he doesn't want to be afraid, he wants to be fearless. Sukadev Goswami said, if you want to be fearless in meeting death, so this is the point, that he wants to be fearless. He doesn't just simply ask for attraction to Krishna. Но на самом деле не совсем так. Смотрите, Шукадева Госвами говорит, о царь, если ты хочешь без страха встретить свою смерть, в этом и есть истинный вопрос Махараджа Парикшита. Он хочет встретить ее бесстрашно. So therefore Prabhupada says at the end, if one can chant and hear Hare Krishna and always remember Lord Krishna, then he is sure to become fearless of death, which may come at any moment. So this is Vaidhi Bhakti. И Шрила Прабхупада пишет, что тот, кто может повторять и слушать Хари Кришна и всегда помнить о Господе, несомненно избавится от страха смерти, которая может наступить в любой момент. Это и есть Вайди Бхакти. Right. He's not asking that just simply I want to remember Krishna. He's asking about being fearless at death. Он не спрашивает о том, что я всегда хочу помнить о Кришне, как это сделать. Нет, он спрашивает о том, как избавиться от страха. Я хочу быть бесстрашным в момент смерти.
So there's no spontaneous attraction to Krishna. Здесь нет какой-то спонтанной привязанности к Кришне. Go ahead. В этих стихах Шукадева Госвами утверждает, что Кришна является верховной личностью Бога, поэтому он советует всем постоянно слушать повествования о Кришне. Он не рекомендует слушать о деяниях полубогов и воспевать их. Майявади и персоналисты говорят, что неважно, чье имя повторяет Кришна или любого полубога, результат будет одним и тем же. Но это не соответствует истине. Согласно авторитетному мнению Шукадева Госвами, изложенному в Шримад Бхагаватам, следует слушать только о Господе Вишну, Кришне, и повторять его, только его имена. So, there are some people, they say, there are many paths, and all the paths lead to the same goal. Есть много людей, многие люди говорят, что существуют разные пути, и все они ведут к одной цели. We say that is bogus, that is nonsense. И мы говорим, что это боги, это нонсенс. It's never found like that, that all the paths lead to the same thing. Никогда такого не будет, что все пути приведут к одному и тому же. You buy a ticket to go on the train. And the one train may go to Vladivostok, the other train may go to Moscow. They don't all go to the same place. Вы покупаете билет на поезд, и один поезд может идти во Владивосток, а другой может идти в Москву. Они не идут в одно и то же место. But some people, they're teaching like that. They're saying, oh, it's all the same, all one, doesn't matter who you worship, it all comes to the same thing. Но некоторые люди учат именно этому, что все одинаково, все одно и то же, все является единым, и без разницы, кому поклоняться. So, we have verses in the Bhagavad Gita. Lord Krishna says, if you worship the devas, if you worship the demigods, you go to the planets of the demigods. And if you worship the forefathers, you go to the planets of the forefathers. И в Бхагавад-гите Кришна говорит, если ты поклоняешься полубогам, если человек поклоняется полубогам, то он идет на планеты полубогов. Если он поклоняется предкам, то он идет на планеты предков. And if you worship ghosts and spirits, you go to their planet. Если ты поклоняешься духам и привидениям, то ты уходишь на их планеты. But if you worship Krishna, you can go to Krishna. Но если ты поклоняешься Кришне, то ты можешь прийти к Нему. We do not find anywhere that it says all is it's all one, it's all the same, doesn't matter. We don't find that anywhere. Мы нигде не найдем, что все одно и то же, все едино и все одинаково. But these Mayavadi impersonalists, they claim like this, that it doesn't matter who you worship, it's all the same, all one, all Brahman. Но и персоналисты Майявади утверждают именно это, что без разницы, кому ты поклоняешься, потому что все едино, все одинаково, все является Брахманом. And sometimes they say you can chant any name. You don't have to chant Krishna's name. You can chant any name. You can chant demigod's names. И иногда они говорят, без разницы, чье имя ты будешь повторять. Ты можешь не повторять имя Кришны, ты можешь повторять имена полубогов. So we see in Srimad Bhagavatam, there's an example how Narada Muni in a previous lifetime, he was a Gandharva, and he was very good looking, and he had a beautiful voice, and he used to sing. И в Шримад Бхагаватам мы находим историю о Нараде Муни, как он в прошлой жизни был гандхарвом, он был очень красивым, у него был превосходный голос. So one occasion he was traveling with many beautiful young women, and they were going to some festival in the heavenly planets. И однажды он путешествовал с многими молодыми женщинами, они отправились на праздник на высших планетах. So he began to joke with the young ladies present, and he began to joke by chanting the names of the demigods.
И он начал шутить с этими молодыми женщинами, молодыми девушками, и он делал это через повторение имен полубогов. So the Prajapatis, who are the senior members of the higher planets, the Prajapatis were present, and when they saw him misbehave like in this way, they cursed him. И Праджапати, старшие высшие существа на этих планетах, на небесных, на райских планетах, они, услышав это, они прокляли его. And the curse resulted in him taking birth in the womb of a Sudra woman as her son. И результатом этого было, проклятие было то, что он родился в чреве женщины с Шудры, как ее сын. And so the Prajapatis gave that curse to Narada Muni to correct his mentality and to make him humble. И таким образом Праджапати дали Нараде Муни такое проклятие, чтобы исправить его менталитет, чтобы сделать его смиренным. So we shouldn't think that it's all one. It's not all one. И мы не должны думать, что все является единым. Это не так. So it's ultimately it's Lord Vishnu or Lord Krishna who should be glorified and who should be worshipped. И только Господь Вишну или Господь Кришна является тем, кому действительно стоит поклоняться. Go ahead. Итак, Шукадева Госвами сказал Махараджа Парикшиту, что для того, чтобы избавиться от страха смерти, необходимо во что бы то ни стало слушать о Верховной Личности Бога Кришне, повторять его имена и помнить о нем. Он также утверждал, что Верховная Личность Бога является сарватмой. Слово сарватма означает душа, сверхдуша каждого. Кроме того, в этом стихе Кришна назван Ишварой, Верховным Владыкой, пребывающим в сердце всех живых существ. Поэтому, если в нас каким-то образом разовьется привязанность к Кришне, Он оградит нас от всех опасностей. В Бхагавадгите говорится, что тот, кто стал преданным Господа, не знает поражений. Все остальные терпят поражение на каждом шагу. Под поражением подразумевается, что, получив человеческую форму жизни, живое существо не выпутывается из сети рождения и смерти, упуская выпавшую ему счастливую возможность. Такой человек не знает, куда его забросят законы природы. So Srila Prabhupada is explaining to us why Lord Krishna, why the Supreme Lord should be worshipped, because he is Sarvatma, he is the super soul of everyone. Итак, здесь объясняется, почему же Кришна это тот, кому стоит поклоняться. И тут же объясняет, что поскольку он Сарватма, сверхдуша каждого. Even in the hearts of the demigods, the Lord is there as the super soul. И в сердцах полубогов Господь присутствует как сверхдуша. So he's the super soul of all living entities. Он сверхдуша всех живых существ. And he is also the Ishvara, he is the supreme controller. There are many controllers in the world, but he is the supreme controller. И также он Ишвара, верховный контролирующий. А в мире есть очень много контролирующих, но он является верховным высшим. And so if we can develop an attachment to Krishna, then that can help us to overcome all dangers and obstacles in life. И если мы разовьем свою привязанность к Кришне, то это поможет нам преодолеть все опасности и трудности в жизни. Krishna himself says in the Bhagavad Gita, Kuntiya pritijanihi nami bhakta vranashati. Declare it boldly, O Arjuna, my devotee will never be vanquished. И в Бхагавадгите Кришна сам говорит, Арджуна, правая соглашая всем, что мой преданный никогда не погибнет. And so we should understand properly about what does Krishna mean here when he says that my devotee will never be vanquished. И мы должны четко понимать, что же означают эти слова Кришны, что мы... Just like we've seen recently some devotees, some of our devotees, even some spiritual masters have contacted this coronavirus and become infected, become diseased. Guru Maharaj, would you repeat, please? There was no connection.
We have seen in the recent times how some members of our society, and some devotees, and even some spiritual teachers, have the coronavirus. И мы сейчас можем наблюдать, как некоторые преданные из нашего движения, даже некоторые духовные учителя, они заболели этим коронавирусом. We even lost, the presence of His Holiness Bhakti Charuswami Maharaj due to the coronavirus. И мы потеряли его святейшество Бхакти Чарусвами из-за коронавируса. Bhakti Charuswami is a, he was a very senior devotee in the society, well known, with many disciples. Он был очень известным, очень старшим преданным в нашем обществе со множеством учеников. And he was on the GBC, he was a very active member in the GBC. Он был очень активным членом GBC. And he was dear to Srila Prabhupada. Srila Prabhupada had accepted him as a disciple, gave him first and second initiation, and then gave him sannyas within a few months. И он был очень дорог Шиле Прабхупаде. Шрила Прабхупада дал ему первую, вторую инициацию, дал ему саньясу буквально за несколько месяцев, через несколько месяцев. And Шрила Прабхупада said he was very pure from birth. И Шрила Прабхупада говорил, что он очень чист от рождения. So how is it possible that devotee can get this disease and even die? И как же такое возможно, что преданные могут заболевать этой болезнью и даже умирать от нее? Does it mean Krishna didn't keep his promise? Did Krishna not protect his devotee? А значит ли это, что Кришна не выполняет свое обещание, что он не защищает своих преданных? Certainly Krishna protects his devotee. Krishna keeps his promise. Конечно же, Кришна защищает своего преданного, он выполняет свое обещание. This is mentioned in the 10th canto when Devaki is pregnant and she's carrying Lord Krishna in her womb. At that time the demigods all come to Kamsa's jail and they offer prayers to the child in the womb of Devaki. В 10-й песне описывается, как Деваки, будучи беременной, носила в своем чреве Господа Кришну, и все полубоги пришли в темницу Камсы вознести свои молитвы. And they prayed to Lord Krishna in the womb of Devaki that you are very true to your vow, you keep your vow, you promise you will come to deliver your devotees and to annihilate the miscreants. И они молились так, возносили такие молитвы: Господь Кришна, ты выполняешь все свои обещания, ты пришел, чтобы защитить своих преданных и поразить всех демонов. So people, just when we hear about devotees, of course, who contact this virus and then they leave in not very auspicious circumstances, we think, oh, how can they go back to Godhead? И когда мы слышим все эти истории о том, как преданные заболевают этим вирусом и уходят из-за него в не очень благоприятных обстоятельствах, и мы думаем, о, как же они попадут к Богу, как же они вернутся к Богу? So this is discussed in the scriptures. In the scriptures, it's described there that devotee asks to the Lord, that what happens if your devotee is not able to remember you at the time of death? И в писаниях говорится о том, в писаниях задается такой вопрос: что случается с преданным, если он не помнит о тебе в момент смерти? Because a devotee may, you know, he may, due to the disease, due to the condition, he may not be able to live in full consciousness. So what will happen to him? How can he go back to Godhead? И, допустим, если преданный из-за болезни или из-за каких-то обстоятельств не может в сознании сознательно помнить о Кришне, как же тогда он вернется к Господу? So the Lord says that my devotee may not be able to remember me, but I will remember him.
and I will deliver him. И Господь отвечает: быть может, мой преданный будет не в состоянии помнить обо мне, но я помню о нем, и я спасу его. So we have to understand how much care the Lord takes of his devotees. И мы должны понимать, насколько заботится Господь о своих преданных. In Bhagavad Gita, this is also said: Samoham sarvabhuteshu namedveshosti napriya. Krishna said, I envy no one, I'm equal to everyone. И в Бхагавад-гите Кришна говорит, что я ко всем отношусь одинаково. But whoever renders service unto me, he is in me and I am in him. Но тот, кто выполняет, то служит мне, я в нем, а он во мне. So if somebody dedicates their life for the service of Krishna, certainly Krishna will make arrangements to deliver them at the time of death. И, конечно же, Господь позаботится в момент смерти о тех, кто посвятил всю свою жизнь служению ему. But if one is not a devotee, never did any devotional service, then why should Krishna bother about them? Но тот, кто не является, не является преданным, не занимался за всю свою жизнь никаким служением ему, то почему Кришна должен о нем беспокоиться? So they get the results of their own actions. Они просто получают плоды своих собственных действий. They remain in the material energy. Они остаются в материальной энергии. Read some more. Итак, Предположим, что, получив человеческую форму жизни, живое существо не развивает в себе сознание Кришны. Тогда оно вновь попадает в круговорот рождений и смертей, включающий в себя 8 400 000 видов жизни. Его духовная природа останется непроявленной. Такое существо не знает, кем станет в следующей жизни – растением, животным, птицей или чем-то еще, так как число видов жизни огромно. Поэтому Рупа Госвами советует нам для оживления своего изначального состояния Кришны любой ценой сосредоточить свой ум на Кришне, тем самым избавившись от страха смерти. Мы не знаем, куда отправимся после смерти, потому что целиком находимся во власти законов природы. Над этими законами властвует только Кришна, Верховная Личность Бога. Следовательно, безоговорочно приняв покровительство Кришны, мы избавимся от страха вновь попасть в круговорот рождения и смертей. Искреннему преданному гарантировано, что он попадет в обитель Кришны. Бхагавад-гита подтверждает это. So at every step we are controlled. If we surrender, everyone, we're always controlled. Either we're controlled by Krishna under the spiritual energy, or by Krishna's material energy through the modes of nature. И каждый из нас находится под контролем, и либо мы находимся под контролем Кришны, каждый наш шаг находится под контролем, либо под контролем Кришны духовной энергии, либо под контролем его материальной энергии, гун природы. So somebody who is not surrendered to Krishna, who never did any devotional service, they don't know where they're going to take the next birth. И тот, кто не предается Кришне, кто никогда не занимался преданным служением ему, он не знает, куда, в какое тело он попадет в следующем рождении. It can be any of the 8 400 000 different species of life. Это может быть любая форма жизни из 8 400 000 видов. And it can be any condition in any planet in the creation. Это могут быть любые условия и любая планета в творении. There's no guarantee where we will be or who we will be with. И нету никакой гарантии, где мы окажемся и с кем мы будем рядом. Because it's all under the control of the three modes of nature. Поскольку все это находится под контролем треугольной материальной природы. But if a devotee surrenders to Krishna and dedicates some time for the service of Krishna in his life, then Krishna reciprocates. Но если преданный предается Кришне, если он посвящает свою жизнь служению ему,
то Кришна, соответственно, то Кришна принимает это. Srila Prabhupada saying, devotee doesn't have to be worried about coming back into the material world. И говорится, что преданный не должен переживать о том, что он снова вернется в материальный мир. As a genuine devotee, a sincere devotee, is sure to go back to Godhead. И искренний преданный несомненно вернется обратно к Богу. Or he will go with Krishna and Krishna's devotees wherever they are. И он отправится туда, где есть преданные Кришны, где бы они ни находились. Jiva Goswami says devotees don't immediately go back to Godhead, to the spiritual world, but they will take birth on another planet in the material creation where Lord Krishna is appearing and performing his pastimes. И Джива Госвами говорит, что преданные не отправляются немедленно в духовный мир, но они попадают на те планеты, где Господь Кришна являет себя и проявляет свои игры. And in this way, they get more training before they go back into the spiritual world. И таким образом они как бы больше получают опыта, тренируясь. Because by тем самым ради того, чтобы попасть в духовный мир. By taking birth where Krishna is performing his pastimes and being with the devotees there, somewhere, some other place in the material creation, they have the opportunity to develop their Krishna consciousness more. И находясь в том месте творения, на какой-то определенной планете, где Кришна является свои игры с преданными, то таким образом у преданного появляется больше возможностей развить свое преданное служение, преданность Господу. Sometimes people, some devotees, when they hear this, they feel disappointed that, oh no, not I have to take birth again in the material world. И когда преданные слышат об этом, иногда они разочаровываются: о нет, я снова должен принять рождение в материальном мире. But we should understand actually that that's not the material world, because you're taking birth with Krishna. Krishna's there. That's the spiritual world. Even though it may be in the material creation, it's as good as the spiritual world, because Krishna is there. Но мы не должны расстраиваться, поскольку Кришна присутствует даже в материальном творении. То есть там, где присутствует Кришна, там есть духовный мир, несмотря на то, что это может находиться в рамках материального творения. One can directly be with Krishna, take part in his activities. Человек может находиться абсолютно рядом с Кришной и принимать участие во всех его деяниях. We can see the form of Krishna. We can touch the dust where Krishna walked. Мы можем видеть форму Кришны, мы можем касаться пыли, которая находится в тех местах, по которым проходил Кришна. Go ahead. То же самое рекомендуется в Падма-Пуране. Там говорится, что мы должны постоянно помнить о Господе Вишну. Постоянное памятование о Господе Вишну называется дьяной, медитацией. Там сказано, что в процессе медитации ум должен быть сосредоточен на Вишну. Падма-Пурана рекомендует постоянно сосредотачивать ум на образе Вишну в медитации и ни на мгновение не забывать о нем. Такое состояние сознания называется самадхи-транса. Okay. So, Prabhupada's talking, huh? The same process of remembering Krishna is described in the Padma Purana, that we should always remember Lord Vishnu. This is meditation. И Шрила Прабхупада здесь говорит о том, что есть процесс, который описывается в Падма Пуране, который рекомендует медитировать на Вишну. So, of course, meditation means sit down and stop all activities and just concentrate the mind. И медитация, конечно, значит, что нужно сесть, остановить всю деятельность и сконцентрировать свой ум. So,
concentrate the mind on the form of Vishnu, as it's described in the scriptures. И сосредоточить свой ум на форме Вишну, таким образом, как это описано в Священном Писании. And then the goal is to come to the stage of samadhi or trance. И целью всего этого является достичь ступени самадхи, транса. So this is like the Ashtanga Yoga process, that you go through the different stages of the 8 steps of the Ashtanga Yoga. И это подобно процессу Аштанга йоги, как подобно тому, как проходите все ступени Аштанга йоги. Yam and Niyam, the first of all, following the different rules and regulations. Yam and Niyam — это когда вы прежде всего начинаете следовать различным правилам и предписаниям. And then Asana, doing the different bodily exercises, and this way making the body flexible. И затем асаны, когда вы делаете различные упражнения для тела, делая тем самым тело подвижным. Then pranayam, controlling the breathing process. Затем пранаяма, контролирование процесса дыхания. Prabhupada calls this the nose pressing yoga. No pressing? Nose. Press your nose. И это Шрила Прабхупада называл это процессом тренировки своего носа. So you have to sit, and you have to sit, and you have to concentrate and breathe in one nostril and then out the other. And it's a mechanical process to control the mind. То есть это вы должны сесть, сконцентрировать свой ум, сначала дышать одной ноздрёй, потом другой и так далее. И таким образом это механический способ контроля своего ума. Then the next step is pratyahara, where one has to detach from everything around him. One has to not look at the things, not be attracted to anything in the around the one person. You just simply look within. И следующая ступень — это пратихара, когда человек должен отречься от всего, что его окружает, быть непривязанным к окружающим вещам. And then dharana, which is another stage of the absorption in meditation. И дальше идет дхарана, следующая ступень медитации. And then you come to dhyana. The 7th stage is meditation. И затем идет дхьяна, седьмая ступень медитации. And then you fix the mind on the form of Vishnu. И затем вы концентрируете свой ум на форме Вишну. And then that should lead to the final stage, which is samadhi, where the mind becomes fully concentrated and does not forget the Lord for even a moment. И таким образом человек достигает последней ступени самадхи, когда его ум постоянно сконцентрирован, даже на мгновение не забывает о Боге. So very difficult process for people in this age, because everyone has such a restless mind. И это достаточно сложный процесс для людей в этот век, поскольку у всех очень беспокойный ум. There are much easier processes by which we can control the mind. Существуют процессы куда более легкие, с помощью которых мы можем контролировать свой ум. Lord Chaitanya taught everyone to chant the Hare Krishna mantra. И Господь Чайтанья просто говорил всем повторять Hare Krishna мантру. Go ahead. Вся наша деятельность должна быть организована так, чтобы мы могли постоянно помнить о Кришне. В этом состоит сознание Кришны. При этом не важно, на каком образе Бога сосредотачивать свой ум, четырехрукой форме Вишну или двухрукой форме Кришны. Падма Пурана советует постоянно думать о Вишну, не забывая о нем ни при каких обстоятельствах. Фактически, это главный регулирующий принцип. Любое указание делать что-либо одновременно несет в себе и запрет на какую-то деятельность. Указание всегда помнить Кришну подразумевает запрет, его никогда нельзя забывать. К этому простому приказу и запрещению сводятся все регулирующие принципы. Ага.
So Prabhupada is paraphrasing this famous verse from the scriptures, which says that one should always remember Vishnu and never forget him. И здесь Шрила Прабхупада перефразирует очень известный стих из священных писаний, который гласит, говорит о том, что нужен, человек должен всегда помнить о Кришне и никогда о нем не забывать. And the verse goes on to say, this is the essence of all the scriptures, the most important point of all the scriptures. И священные писания говорят, что это экстракт всех священных, суть всех священных писаний. So, it's not just that we practice being a vegetarian, it's not that we just practice brahmacharya, it's not just control the senses, but we have to remember the goal, what we're supposed to do is remember the Lord. Это не то, что мы должны быть просто вегетарианцами, или просто брахмачарями, или просто контролировать чувства, контролировать свои чувства. Цель всего этого — всегда помнить о Господе. So the order is there and the regulation is there, just like yam and niyam, things you should do, things you should not do. И в этом присутствует и наставление, вот в то, что мы должны делать, и то, чего мы делать не должны, как ямы и ниямы. So you can see that how Astanga Yoga is parallel to the Bhakti Yoga. That in these different spiritual processes, there's always some rule and regulation. Мы видим, как Аштанга йога очень параллельно идет с Бхакти йогой. Везде есть свои правила и предписания. Well, it said, don't eat too much, don't eat too little. Don't sleep too much, don't sleep too little. И мы говорим, не ешь слишком много и не ешь слишком мало. Не спи слишком много и не спи слишком мало. So always remember Krishna, never forget him. И таким же образом всегда помни о Кришне, никогда о нем не забывай. So this is the ultimate regulative principle which we want to apply. И это конечный регулирующий принцип, которого мы должны достичь. If we are remembering Krishna, then everything is achieved. And if we don't remember Krishna, then what is it? Nothing is useful. It's all useless. И если мы всегда помним о Кришне, то нет ничего, чего бы мы не могли достичь. Но если мы о Кришне не помним, то все становится бесполезным. So, we have to always check ourselves, how much have I remembered Krishna? It's not just simply doing service, it's not just only, you know, how much puja or how much I distributed books, but how much have we actually remembered Krishna? И на самом деле мы должны постоянно себя проверять на то, не на то, как я выполняю служение, сколько я провел пудж или сколько распространил книг. Мы всегда должны помнить, а помню ли я о Кришне. And we have to remember, Krishna is a person. Just as we are persons, Krishna is a person. And he wants to have a relationship with us. И мы должны всегда помнить о том, что Кришна — это личность, подобно нам. Мы тоже личности. И он... he is like us, and he wants a relationship with all of us. И он хочет установить отношения со всеми нами. He's a friend. He's the best of all friends. He's with us all the time. Он лучший друг среди всех друзей. Он с нами находится все время. But we're not thinking of him. We're not taking shelter. Но мы о нем не думаем и не принимаем прибежище у него. We're loitering in the material world. We're trying to find our enjoyment in the body and the things in relation to the body. Но мы не слушаем его. Мы погружены в материальный мир, и мы хотим наслаждать свое тело и все, что связано с этим телом. Okay, so.
Can we go? Have we got time? Should we go on? Мы продолжаем. Преданное. What time is it now? It's almost 9. Will we take questions now? Вопросы, дорогие преданные. Да, вот у меня появился вопрос. Хари Кришна. Хари Кришна, примите, пожалуйста, мои поклоны. Такой вопрос. Вот Махарадж сказал, что если человек не занимался преданным служением в этой жизни, то неизвестно, что будет следующий. А если, допустим, это вот твой отец, да, и он покинул тело, и за него преданные читали джапу, потом в течение 40 дней посвящали воспевание, там я предлагала маха благовония, и когда его кремировали, в огонь попали тулуси, листики, вода священная. Вот и у меня появилось какое-то такое беспокойство, что душой моего папы, вот, если в конце жизни, да, он, и вот я приезжала, кормила его просадом уже перед уходом, и махамантру включала, ну так вот. То есть вот в такой момент возможно ли надеяться, что душа выше попадет? Хари Кришна. Today you talked about that if one didn't just do any devotional service during his life, so it's a question where he will go after his death. We don't know, and the question that if one, for example. Mataji's father, he left his body. He was not a devotee, but she gave him prasadam and he listened Hare Krishna Maha Mantra, and she asked devotees to just to chant japa and all the fruits of this japa gave to your father, and she just served deities and gave food to her father. And even when he was cremated, even tulsi leaves was on him. Okay. So the question is that, is there a chance if he go to the upper planets or not? Well, definitely he will get to continue whatever contact, whatever service association he had from devotees will help him to progress in the next life. Конечно, то, что делали преданные, да, это поможет ему прогрессировать в следующей жизни. He may go to the upper planets, he certainly could go there and enjoy there, but it's more preferable that he would come and have association with the devotees here. Конечно, он может отправиться на высшие какие-то планеты, наслаждаться жизнью там, но более предпочтительно, что если он вернется сюда же, вернется обратно и будет общаться здесь с преданными. He will be put into a situation where he again has the association of devotees, so that he can continue to cultivate some attraction for devotional activities. И он будет помещен в такие ситуации, в которых он сможет вновь общаться с преданными, с тем, чтобы он смог развивать свою привязанность к преданному служению. So it was his good fortune that he had that opportunity from you, by your mercy, he was able to taste prasadam, he was able to hear the holy name, he was able to see the form of the Lord. So he has an opportunity to go on and develop his spiritual craft life. Ему очень повезло, что у него были все эти возможности, что вы кормили его просадом, давали слушать мантру, что преданные за него молились. И таким образом у него появилась возможность продолжить
свой духовный путь. And if you dedicate your life to the service of Krishna, that will also be for his benefit. И если вы посвятите свою жизнь служению Кришне, то это также будет благом и для него. If someone in the family becomes a pure devotee, then all the other family members benefit. Если кто-то в семье становится чистым преданным, то благо от этого получают все остальные члены семьи. Okay. Next question. Yeah. Гуру Махарадж. Да, пожалуйста, Матадж. Гуру Махарадж ответил и сказал про то, что мы можем в конце жизни, если мы добьемся, да, стихала 4.9, отправиться на другие планеты Господа Чайтаньи, и что мы можем перейти в другую вселенную и принимать участие в играх Господа Кришны. Перейдите, пожалуйста. Что мы можем отправиться на другие планеты Господа Чайтаньи или Господа Кришны? Если мы постигнем стих 4.9, то мы пойдем на планеты Господа Чайтаньи, либо пойдем в другую вселенную за Господом Кришной принимать участие в его играх. If we understood the verse 4.9, from из Бхагавад Гиты, да, насколько я поняла, 4.9. From Bhagavad Gita, so we will go to the planet of Chaitanya Mahaprabhu, or to the planets where Krishna just where Krishna presence. И меня беспокоит вопрос, что если мы пойдем в вселенную с Господом Кришной, не может ли у нас такого получиться, как со всем родом Яду? Они пришли, то есть, короче, кого мы именно преданных чистых пойдем, а не богов. Потому что род Яду, он никто не видел в Кришну Кришне, все пришли в Прабхас, просто отправились обратно на свои родители планеты. If there will be such kind of situation with if we go to another universes, to the planets where Krishna presents, will be there an opportunity that we will be like all the Yadus who just didn't see the God in Krishna. It was he was only his their relative, and also after they just leave this world, they go to their own planets, and that's it. Well, the Yadu dynasty, they're all Krishna's eternal devotees, you know, they came to take part in Lord Krishna's pastime. And then Lord Krishna arranged for them to return to their abode. To return to their own planet, yeah? Yeah, but their own planet, of course, it's Krishna's planet. They're associates of Krishna. И вся династия Яду, это были близкие преданные Господа Кришны, и, конечно, после ухода он все организовал таким образом, что они отправились обратно на свои планеты, но все эти планеты, они все связаны с Кришной. And Lord Krishna also had instructed the demigods that they should also take birth, they should also come, and they could also take birth in the Yadu dynasty. So they would go back after the pastime, after Krishna's pastimes were completed. He arranged for the Yadu dynasty to be annihilated, so the demigods would return to their place in the heavenly planets. И мы знаем, что Господь Кришна, он просил полубогов
также родиться на планете вместе с ним, когда он придет, и таким образом, когда его игры закончились, полубоги должны были вернуться, вся династия Яду, все должны были вернуться на свои места. Just like the gopis, there are different levels of gopis. Как, например, гопи, есть разные уровни гопи. Some gopis come from the spiritual world, and some gopis, they're just new gopis, they're just going to the spiritual world. Есть гопи, которые только, которые пришли из духовного мира, а есть какие-то новые гопи, которые только пойдут в духовный мир. Some gopis were the sages from the Dandakaranya forest. They'd seen Lord Ramachandra, and they wanted a conjugal relationship with Lord Ramachandra. So he told them to come, and he told the sages, "You come in the next incarnation as gopis, and I will be Krishna, and we can have conjugal relationship." И некоторые из этих гопи, они были мудрецами из леса Дандакарани, которые очень захотели состоять с Кришной в любовных отношениях, когда и Господь Рамачандра пообещал им в этом лесу, что в следующем воплощении, когда я приду на землю в образе Господа Кришны, в образе Кришны вы все родитесь как гопи, и тогда мы насладимся этими отношениями. And then other gopis, they're the personified Vedas. И некоторые гопи являются олицетворенными ведами. The personified Vedas wanted to understand the personal form of the Lord and how he performs his pastimes with his devotees. И персонифицированные веды хотели понять личностную форму Господа, как он являет все эти игры. So they were given a blessing that they could come as gopis and take part in Krishna's pastimes. И поэтому они получили благословение прийти в форме гопи и участвовать в играх Кришны. And so you see all different kinds of gopis, different levels of gopis. Таким образом мы можем видеть, что существуют различные уровни гопи, гопи на различных уровнях. In Chaitanya Charitamrita, Prabhupada describes 5 different levels of gopis. И в Чайтанья Чаритамрите описываются 5 различных уровней гопи. There's, first of all, there's sakis, and then there's nitya sakis, and then there's priya sakis, and prana sakis, and parama presta sakis. 5 different kinds. So the Parama Presta Sakis means like the 8 gopis which we see on the altar in Mayapur. И там описывается 5 уровней гопи: саки, нитья саки, прия саки, прана саки, парамапрема саки. И парамапрема саки — это те гопи, которых мы видим, допустим, на алтаре в Майяпуре. Yeah, we see Tungavijja, Chitra, Champakalata, Lalita, Vishaka, Induleka, Rangadevi, Sudevi. These are the names of the 8 gopis who are all intimate associates of Radha and Krishna. Это имена 8 гопи, которые являются очень близкими к Радхе Кришне. Они имеют очень близкое общение с ними. Anyway, you're concerned, where will we go? And Krishna will arrange it. Everything is according to our particular nature. We all have a particular position in the spiritual world. И вы беспокоитесь о том, куда мы попадем, но на самом деле Кришна все устроит. У всех у нас есть своя особая природа, у всех у нас есть свое особое положение в духовном мире. So Krishna will make arrangements according to our particular qualification and nature. И таким образом Кришна все устроит в соответствии с нашей особой квалификацией, в соответствии с нашей природой. Generally, when we follow Lord Chaitanya's devotees, they all try to cultivate the mood of gopis.
И когда мы следуем за Господом читания, Его преданные пытаются развивать себе ум настроение гопи. But we may not be gopis. We may be more covered boys. Но, возможно, мы гопи не являемся, возможно, мы мальчики-пастушки. Or you may be more in the mood of the mother, the caring, like Putana even. Putana became a nurse in the spiritual world. Например, как Путана, она является няней в духовном мире, кормилицей. She just want, she had the desire, you know, she wanted to offer her breast to Krishna, so Krishna took her to be a nurse in the spiritual world. Она хотела, она предложила свою грудь Кришне, и тогда, и таким образом Кришна выполнил ее желание и забрал ее в духовный мир, как кормилицу. But Mataji is asking that all this Yadu dynasty, but they didn't reach the higher destination of their life, didn't go to Goloka. Well, so if they came from born again on the earth, can this happen to us too? The Yadu dynasty depends where they came from. They would go back to where they came from. Что касается династии Яду, все зависит от того, откуда они пришли, поэтому они возвращаются именно туда, откуда они пришли. If they came from the spiritual world, then go back there. И если они пришли из духовного мира, они вернутся именно туда. If they came from Goloka, they could, I don't think so, but they would go back there. Если они пришли из Голоки, хотя я так не думаю, то они, конечно же, вернулись именно туда. Yadu dynasty, they're not really in the mood of Goloka. Their mood is more Dwarka. And so Dwarka is a subdivision of the Goloka. And within the spiritual world, you have Ayodhya for the devotees of Lord Ram. You have also Dwarka. И таким образом династия Яду это больше были не при Голоке. У них было настроение не Голоки, а настроение Двараки. И есть различные преданные. Есть преданные, у которых есть настроение Двараки, есть, допустим, у преданных Господа Рамачандры у настроения Айодхи. So Yadu dynasty, they're, you know, they're involved. They were staying with Krishna in Dwarka, and so maybe they would go when they after Krishna's pastimes were completed, he arranged for the Yadu dynasty to annihilate each other, so they'd go back to the place where they came from, maybe Dwarka in the spiritual world. И когда Господь Кришна присутствовал на земле, они вместе с ним были здесь именно в Двараке. Но когда игры Господа закончились, они династия Яду перебила друг друга, и все они вернулись обратно туда, откуда они пришли. Mataji is asking, she's worried not about that where we will go. I'm worried if we fall back here, just because we played a lot in another universe. So all this Yadu dynasty, did they have the goal to achieve the highest perfection or not? The Yadu dynasty, the members of the Yadu dynasty already had achieved the highest perfection because they have that mood of love for Krishna, intense love for Krishna. И Матаджи спрашивает, я не то чтобы беспокоюсь, куда мы попадем, не попадем ли мы снова сюда, заигравшись в другой вселенной. То есть и у династии Яду не было задачи достичь высшего совершенства. Махарадж отвечает, что они уже достигли высшего совершенства, именно поэтому они оказались вовлечены во все эти игры, они уже развили любовь к Богу. And the example from the Yadu dynasty, we see Uddhava. Uddhava is such a great devotee that Krishna said he's the most dear to Krishna, he's more dear to Krishna than Krishna is to himself. Мы видим пример преданного из династии Яду, это Удава, он был великим преданным, и он был самым дорогим для Кришны, даже дороже, чем сам Кришна.
to the Yadu dynasty are all great devotees, they're all pure devotees. Все в династии Яду являются великими преданными, все они чистые преданные. Микрофоны выключите, пожалуйста, преданные. Спасибо. Okay, any other question? Yeah, there is another question from the chat. Скажите, пожалуйста, Путана, почему Путана дала грудь с ядом и Кришна ее освободил? А нам, чтобы вернуться, нужно развивать в себе терпение, смирение, контроль чувств и много всего делать. Значит ли, что если у нас немного есть желание удовлетворить Кришну, то Кришна о нас еще лучше позаботится? Why Putana gave her breast with poison and Krishna give her moksha, and we need to develop patience, humility, control our senses, and do a lot of things in order to turn to Godhead. And does it mean that if we have a little desire to satisfy Krishna, then Krishna will take even better care about us? Yes, definitely. If you have a little desire to serve Krishna, then Krishna will certainly nourish that, and he'll give us the opportunity for that desire to expand. Конечно, если у вас есть даже маленькое желание удовлетворить Кришне, то Кришна будет это желание развивать, будет его подкармливать, чтобы у вас была возможность это желание реализовать. Anyone who takes shelter of Krishna, then Krishna will never give them up. He will try to help them to come back to him. И если человек однажды принял прибежище у Кришны, то Кришна его никогда не оставит. Он будет пытаться вернуть его к себе. So we encourage everyone to do a little, try to do something for Krishna, because it's such a great benefit. If in their lifetime they just do a little service, it can give them so much benefit. Поэтому мы воодушевляем всех, пожалуйста, делайте для Кришны хоть что-то, потому что это является очень великим благом, оно очень будет благоприятно для вас. We see how much people are suffering in the material world, how much misery there is in this world today. Мы видим, как много людей страдают в материальном мире. Мы видим, сколько проблем и страданий сегодня есть. Everywhere people are suffering, they're so much afraid of the disease and death. Повсюду люди страдают, они боятся болезни и смерти. So this is our punishment because of wasting this valuable human life and engaging in so many sinful activities. И это является нашим наказанием, поскольку мы впустую проживаем эту очень ценную, данную нам человеческую форму жизни. We are responsible for what's happening. It doesn't happen just by chance. It's the reactions for all the foolish, all the bad things which we've done. И мы ответственны за все происходящее. Это не случайность, это реакции на все те глупые вещи, которые мы уже совершили. So we should understand we're being punished, but we should also know that if we change, we can be rewarded. Just as there is punishment, there is also reward. When we do good, we will be rewarded. И мы должны понимать, что мы будем наказаны, но в то же время, если мы изменимся, то, безусловно, вознаграждение, оно ожидает нас. Это воздастся нам. And the real reward is Krishna takes us out of this world of birth and death and takes us back to the spiritual world. И реальной истинной наградой является то, что Кришна освободит нас, высвободит нас из этого мира, болезни, рождения, смерти и заберет нас в духовный мир.
So we have to try to change, we have to try to improve our life, we have to come up to the proper standard which Krishna expects. И таким образом мы должны пытаться измениться, должны пытаться улучшить свою жизнь, должны пытаться выйти на тот уровень стандарта, который Кришне нравится, который Кришна хочет от нас. So Krishna came himself as Lord Chaitanya Mahaprabhu to show us what should be our proper mood, what should be our actual behavior, how we should chant and hear and worship Krishna. И Господь пришел, как Господь Чайтанья Махапрабху, чтобы показать нам, каким должно быть именно наше умонастроение, как мы должны воспевать, как мы должны слушать, как мы должны поклоняться Кришне. So, when we add that into our life, to do some regularly, hearing and chanting, remembering Krishna, then you'll see how our life can change, how the whole world can change. И когда мы внедрим все эти вещи в нашу жизнь, когда мы будем заниматься ими регулярно, слушать, воспевать, памятовать о Кришне, тогда наша жизнь изменится, тогда изменится весь мир. We can see how much harm we've done to the world. All of this in the name of economic development, which is really just saying sense gratification, we've simply ruined the world. Мы видим, как много ущерба, как много урона мы принесли этому миру ради какого-то экономического развития. На самом деле просто хотим наслаждать свои чувства, мы просто разрушили этот мир. So when we recognize who is the proprietor of this planet, then we should properly worship him, properly respect him. И когда мы осознаем, кто же является собственником этой планеты, кто владеет всем этим, тогда мы сможем должным образом поклоняться ему. Just like you go in somebody's house and you eat all their food and you use all their conveniences, everything in the house, you take it for your enjoyment, you have to thank the person who gave you all the facility. И, допустим, как вы приходите кому-то в дом, вы едите в этом доме еду, вы пользуетесь всеми удобствами в этом доме, и, конечно же, вы должны поблагодарить хозяина этого дома за то, что он предоставил вам все эти условия. Okay, any other question? Yes, another question from chat. Харе Кришна, примите мои смиренные поклоны. Не могли бы вы объяснить, насколько прогресс в преданном служении зависит от предыдущей кармы человека? Насколько от его собственных усилий, а насколько от милости Кришны? Какова мера влияния каждого из этих трех факторов? Или же все зависит только от милости Кришны? Харе Кришна, please accept my humble obeisances. Would you explain, please, how much the progress in devotional service depends on one's previous karma and how much on one's his own efforts and how much on the mercy of Krishna? What is the measure of influence of each of these three factors? Or does everything depend only on the mercy of Krishna? Well, Krishna gives his mercy to those who deserve it. И Кришна дает свою милость тем, кто заслуживает ее. We want to get Krishna's mercy. We have to please Krishna. We have to be willing to try to do that, be worthy of Krishna's mercy by following Krishna's teachings. И если мы хотим обрести милость Кришны, то мы должны быть достойны этой милости. Как мы это можем сделать, следуя его наставлениям? We see some devotees, it appears like
you know, that they're given some special mercy. Just like I said, you know, Bhakti Charu Swami, he joined the movement and Prabhupada immediately gave him initiation and then gave him sannyas in a few months. Такие как, например, Бхакти Чару Свами, как они получают милость. Бхакти Чару Свами, он присоединился к движению, и буквально через несколько месяцев Прабхупада дал ему инициацию саньясу. And Prabhupada said he was very pure from birth. И Прабхупада говорил, что он очень чист с рождения. No, he was Bengali. He was born in a kind of wealthy family, wealthy Bengali family, well educated. И он был бенгальцем, он родился в богатой бенгальской семье, он был очень хорошо образован. And he had some attraction, he had some interest in Bhagavad Gita, and he was looking at different spiritual groups and investigating them. И он был, ему была интересна Бхагавад Гита, и он искал различные духовные группы и присоединялся к ним. So somehow, because he was in Calcutta, his home was Calcutta, so he went to the temple and he went to Mayapur and he met devotees. And he was, you know, he spoke good English, so he could get along with the Western devotees who were there in the temple at the time. И когда он был в Калькутте, он очень хорошо знал английский. Он присоединился к храме. So we could say, you know, that his certainly his karma was it made it easier for him to come into Krishna consciousness. Конечно, мы можем сказать, что его карма облегчила его приход в движение, его приход в сознание Кришны. But karma, devotional service doesn't depend on karma. Но преданное служение не зависит от кармы. One may have terrible karma, but he can still become a devotee. У кого-то может быть ужасная карма, но он может стать преданным, тем не менее. Because once we take up devotional service, then the karma doesn't, you know. Once we take to the devotional service, then the actions of our karma are going to be nullified by devotional service. Как только мы начинаем заниматься преданным служением, то плоды нашей кармы аннулируются благодаря преданному служению. Just like we mentioned in the beginning, characteristics of devotional service, pure devotional service gives relief from all kinds of distress. Как в самом начале мы отмечали характеристики чистого преданного служения, мы говорили, что чистое преданное служение освобождает от всякого рода проблем. So we're in distress because of our karma, because of different sinful things we've done in the past. И мы страдаем из-за нашей кармы, из-за каких-то плохих вещей, которые мы совершили в прошлом. But by doing devotional service, then that karma is all destroyed. Но занимаясь преданным служением, вся эта карма, разрушается. Somebody may have some good karma, just like somebody may have some money, or somebody may be very intelligent, they can use that in Krishna consciousness. Да, у кого-то может быть какая-то хорошая карма, у кого-то могут быть деньги, кто-то может быть очень умным, они просто не могут задействовать это в преданном служении. Somebody has more determination. Why does someone have more determination than another? И у кого-то может быть больше, скажем так, решительности, и у кого-то
больше? И почему это так случается? Почему одних решимости больше, а других меньше? It's going to depend on how much they have indulged in sense gratification. If someone's had a lot of sense gratification, they're not going to be very determined. И это все зависит от того, насколько люди вовлекаются в удовлетворение чувств. Те, кто слишком к этому привязан, к удовлетворению чувств, они менее решительны. When I talk about sense gratification, I mean that they've engaged in illicit sex and a lot of intoxication and these kinds of sinful activities. So that really weakens one's determination. И, допустим, если кто-то занимается незаконным сексом, интоксикацией, все время применяет, занимается всеми этими видами греховной деятельности, то, конечно же, у таких людей решимости гораздо меньше. But still, if one takes up devotional service, then he can fight against that tendency towards sense gratification, because devotional service helps one to cultivate good qualities. И, конечно же, если он занимается такой человек занимается преданным служением, то тогда он преодолевает эту тенденцию ко всякого рода греховным действиям, поскольку преданное служение оно очищает все эти вещи. Well, of course, some people they want to get position. They think it's important. They think if you have good karma, you get a big position, and with a big position, people respect you and honor you. Некоторые люди хотят добиться какого-то положения в обществе. То есть они думают, что если у тебя высокое положение в обществе, то люди у тебя уважают, они оказывают тебе почтение. These things are not very important. Ну, такие вещи на самом деле не очень важны. One may have a big position in this life, next life we can be nobody, we can just be an ordinary person. У кого-то в этой жизни может быть очень высокое положение, а в следующей жизни он может быть просто обычным человеком. We see Jad Bharat in Srimad Bhagavatam, the example is there how Jad Bharat in previous life he was a king, Bharat Maharaj, he ruled the world. And then, next life, he became Jad Bharat, and he was carrying the palanquin for the king. Мы видим примеры Шривад Бхагаватам, пример Джады Бхараты. В своей предыдущей жизни он был царем Бхараты Махараджем, и он управлял всем миром. Но в своей следующей жизни он родился Джады Бхаратой и уже нес паланкин другого царя. So one is careful. About one should be very careful about these kind of things, get taking a position, a responsibility, because it can affect the mind. И человек должен быть очень аккуратен в отношении того, чтобы занимать какое-то положение и брать какую-то ответственность, поскольку все это оказывает очень сильное влияние на ум, очень отражается на уме. We should always remember that I am simply a humble, insignificant servant of Krishna. И мы должны всегда помнить, что я лишь смиренный, незначительный слуга Кришны. And Lord Chaitanya teaches us to offer all respect to others and not to be anxious for respect for herself. И Господь Чайтанья учит оказывать нам почтение всем остальным и не ждать почтения к себе. So sometimes we envy people who've got a big position, but it's better to appreciate them, to thank them for taking on a big responsibility, because responsibilities are so difficult. Иногда мы осуждаем людей, которые находятся, занимают какое-то высокое положение, но на самом деле мы должны благодарить их за эту ответственность, которую они берут. Потому что это очень сложно. It's not easy to look after other people and to have other people depend on you. It's a very demanding thing.
So we should be grateful to the people who are willing to do this as a service. И на самом деле очень сложно, сложно заботиться о других людях, как-то их поддерживать, поскольку слишком много требований предъявляется к такому человеку. Мы должны быть благодарны таким людям. So being a parent and looking after children, or being a temple president or manager, looking after devotees, very difficult. Быть родителем и присматривать, заботиться о детях, или быть президентом храма, менеджером, это на самом деле очень сложно. So we need Krishna's mercy, and we need to get Krishna's mercy by working for Krishna's mercy, by doing good sadhana. It's not only Krishna's mercy. Да, мы должны хотеть милости Кришны, мы должны стремиться к этому, но мы должны при этом ради того, чтобы получить эту милость, наша садхана должна быть очень хорошей. Some people just say, oh, Krishna's mercy. No, we have to attract Krishna's mercy by proper behavior, by proper sadhana. Некоторые люди говорят, о, милость Кришны, но на самом деле мы должны привлечь эту милость к себе должным поведением, правильно садханой. Then we can make spiritual advancement. И только тогда мы получим духовные блага. But spiritual advancement is not understood by external symptoms. И духовный прогресс это не только внешние какие-то проявления. It's not, oh, somebody is a sannyasi, or somebody has many disciples, he's very advanced. No, that's not how you judge who is advanced. И мы не можем судить о возвышенности и продвинутости человека в духовном плане только потому, что он выглядит как сannyasi, у него много учеников. You have to see the internal consciousness, how much they're really attached to Krishna. Вы должны смотреть на внутреннее сознание, как на самом, насколько он на самом деле привязан к Кришне. So that is revealed, that's the ultimate test at the time of death, that we can remember Krishna. Это на самом деле реальная проверка в момент смерти, это тест, насколько мы привязаны к Кришне. Okay. Any other question? Yeah, there is a question from chat. Еще один вопрос из чата. Харе Кришна, примите мои поклоны и почтение, Махарадж, дорогие преданные. У меня есть вопрос. Если мы в духовном мире, мы души, которые исполнены блаженством вечности знания, то есть душа знает все, что написано в Шримад-Бхагаватам и Бхагавад-Гите, то почему душа, несмотря на знания, идет в материальный мир и отворачивается от Господа? Что же все-таки ее побуждает сюда попадать? Только ли зависть к Богу и желание самостоятельно наслаждаться без Господа? Харе Кришна Махарадж, devotees, please accept my obeisances. My question is that if we are in the spiritual world, we all are souls who are bliss, and we are eternal and we have all the knowledge. So soul knows everything that is written in Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. Why does the soul, despite knowledge, go to the material world and turn away from the God? What makes the soul want? What gives the desire for the soul to come here? Is it only envy of God and desire to enjoy ourselves without the God? Yes.
That's right. Envy of God, desire herself to be God. That's why we come here. Да, все верно. Зависть к Богу и желание самостоятельно наслаждаться без Господа. Именно поэтому мы здесь. But we're encouraged not to think too much about why we're here, but how to get out. Very hard to understand how we got here. The easy thing to understand is how to get out. Но мы бы, нам бы хотелось бы воодушевить всех, не думать о том, каким образом мы попали сюда. Нам бы хотелось сделать акцент на том, каким образом нам выбраться отсюда, и как бы это гораздо легче, чем думать о том, а как же мы сюда попали, как мы здесь оказались и почему. The example is given about the fruit on the tree. So there's a ripe fruit on the tree, and suddenly the fruit falls from the tree. So then there's a discussion, why did the fruit fall? And one man said, well, the fruit fell because the bird landed on the tree. And then other man said, no, the fruit fell because it's ripe. And like this, they're arguing why the fruit fell. Есть такая история, когда фрукт упал на дерево, и два человека начали спорить, а почему же этот фрукт упал? И один говорил о том, что фрукт упал, потому что птица села на ветку, а второй говорил, что фрукт упал, потому что он созрел. So you don't need to argue about it, just take the fruit and offer it to Krishna and eat the fruit. Нет смысла спорить о фрукте, нужно просто взять этот фрукт и предложить его Кришне. We spend all our time worrying, wondering about how we got here, how we got here. Just try to understand how we can get out. Мы проводим очень много времени, размышляя над тем, как же мы сюда попали. Какой смысл тратить это время? Просто позаботьтесь подумать о том, как же мы можем выбраться отсюда. Размышляйте над этим. How we got here, when we got here, just like last night we went to sleep, but we don't remember when we went to sleep. But at some point we went to sleep, right? We don't remember exactly when. In the same way, at some point we were in the spirit, somehow we came here to this world. When it happened, we don't remember. Например, как, допустим, вчера мы ложились спать. Мы не помним, когда мы это делали, во сколько конкретно, да, точно так же и в духовном мире нет смысла размышлять на том, когда мы его покинули. В этом нет никакого, нет смысла над этим рассуждать. So last night, you know, we hope you went to sleep. It doesn't matter when. Например, прошлой ночью вы ложились спать, и неважно, как. So don't worry about how long you've been, why, how we got here. Just go back to Krishna. Поэтому не уделяйте внимания тому, насколько долго мы здесь находимся, когда мы сюда попали, почему мы попали. Просто возвращайтесь к Богу, думайте об этом. Okay. Any question more? Yes. Question from the chat. Вопрос из чата. Хари Кришна, Гуру Махарадж, дорогие преданные, вопрос. Когда душа помещается в тело, она полностью находится в материальном мире, или часть души остается в духовном мире? Что происходит с этой частью души во время прохождения земного воплощения? Хари Кришна, Гуру Махарадж, and the devotees. Question. When the soul is placed in the body, and it's completely in the material body, or does the part of the soul remain in the spiritual world? What happens with this part of the soul during the earth incarnation? I've never heard the part remains in the spiritual world. Я никогда не слышал о том, что часть души остается в духовном мире. I don't know where you got this from. Я не знаю, откуда вы это все взяли.
Any other question? Еще вопросы? Okay, so we can finish. No questions. All right. Okay, so thank you very much. Hare Krishna. Спасибо всем большое. Hare Krishna. Hope you have a good week in Krishna consciousness. Желаю вам всем хорошей недели в сознании Кришны. Okay, thank you, Tayana. Thank you, Guru Maharaj. Happy to serve you. Hare Krishna. Shrila Prabhupada ki jai. Jai. Gaur Bhakti Vrinda ki jai. Jai. Bhakti Vrinda Nashna Rasimha Prahash ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna, дорогие преданные, всем хорошей недели.